Искусственный интеллект YouTube без разбору блокирует каналы без возможности восстановления. Сегодня обсудим тему, которая меня как монтажера коснулась под этот Новый год. Ведь канал, на котором было 300 тысяч подписчиков, на котором я работал монтажером, его просто удалили без веской на то причины. Для начала введу тебя в курс дела. YouTube уже давно использует ИИ-инструменты, что логично, ведь так можно автоматизировать процессы, экономить средства и увеличивать доход. Начинается эта история с 15 июля 2025 года. С этого момента YouTube прекратил монетизацию видео, которые создавались нейросетями. Тут важно уточнить, что речь идет о полностью сгенерированном контенте. Искусственный интеллект должен быть инструментом, а не всем процессом производства. Тогда монету не отключат. И как же он это все проверяет? Правильно, внутренним искусственным интеллектом. Вот только уже тут допустили фатальную ошибку. Во-первых, этот ИИ может самостоятельно, без участия человека, сносить монетизацию. Во-вторых, что куда важнее, он сносит не только монету каналам с ИИ, но и тем, которые связаны с этим каналом. К примеру, у человека два канала. Первый — это основной, где контент создавался полностью человеком. Второй же канал — это эксперимент, где контент создан с помощью ИИ. По итогу нейронка по этой связи лишает монеты оба канала. Эта связь проявляется в IP, в общей партнерке, в одном аккаунте AdSense и так далее. Похожая история была у канала Короче Волгин, только у него это произошло по ошибке, то есть этот ИИ установил связь некорректно и снесли монету без веских причин. Конечно, поддержку это не волновало. В-третьих, отказ мне пришел вот на таком языке. Догадайтесь, что это за язык? Причем апелляцию я подавал на английском, но ответ мне пришел на норвежском. Норвежский? Единственное объяснение, что я посмотрел какой-то викинг прямиком из Вальгаллы. И здесь написано: после тщательной проверки мы не можем восстановить ваше членство в партнерской программе YouTube. После тщательной проверки. А я и не знал, что тщательная проверка — это когда никто не смотрит твои объяснения. Да здравствует ютубный суд, самый честный суд в мире. Ура! Но дальше веселее. YouTube начал использовать ИИ-систему для того, чтобы проверять содержание роликов на предмет соответствия правила YouTube. В случае, если видео их нарушает, то YouTube блокирует ролик. И сама концепция, естественно, правильная. Вот только опять проблема в том, что у искусственного интеллекта есть возможность самостоятельно блокировать видосы. То есть он не просто анализирует и сигнализирует о потенциальных проблемах работникам YouTube, а сразу сносит видос. К примеру, канал Stalkers Valve делал видос про бета-контент по такой игре, как Half-Life 2. Видос у него отлетел в бан, и его обвинили в том, что в видео он описывает то, как получить доступ к нелицензированному и пиратскому контенту. Как думаете, есть ли что-то подобное в его ролике? Нет. И ладно, проблема бы была только в том, что нейронка сносит видосы, ведь если условно из 1000 проверок ошибка 1 или 2, это не так критично. Пусть просто обратятся в поддержку и им восстановят видосы. Как бы да, но нет. Ведь что у Stalkers Valve, что у Короче Волгин, у обоих апелляции отклонили буквально за 5 минут, потому что входящие заявки на апелляцию обрабатывала тоже нейронка. Мало того, часто даже не пишут, где именно в видео есть нарушение. Итак, проблема номер 1. В поддержке мне не сказали ничего абсолютно, что и где конкретно я нарушил. Есть и другие ютуберы, которые пострадали, и, к счастью, им дали понять, что конкретно в видео не так. Как минимум, банально дали тайм-код. Мне не повезло, по каким-то невнятно абсолютно причинам это секретные документы, которые подъезжать не планируют. И такой я не один. Еще прикол — канал Snipes. У чувака в роликах есть моменты, где для визуализации рассказа, к примеру, куска, где кто-то дерется, он использует PNG-картинки, PNG-кулаки, PNG-мечи из Майнкрафта. Звучит очень опасно, не так ли? Так вот, YouTube также подумал, и видос ему также сносят. И казалось бы, ну перезалей видос, ну ошиблась нейронка, вот только чаще всего нейронка также триггерится опять в том же самом месте и также блокирует видос. Плюс после ввода всей этой системы под горячую руку попали множество старых каналов или видеомемов. Где-то удаляли ролики, где-то кидали плюс 18. Но теперь мы подходим к действительно жести, ведь все, что было до этого, это так, цветочки. Удаление каналов. Эта ИИ-система может не только сносить сама видосы и монету, но и, черт возьми, удалять каналы. Как раз таки впервые об этой проблеме я узнал, когда удалили канал такого блогера, как Фармилкин, у которого на тот момент было что-то около 100 тысяч подписчиков. Или канал Сеня Лютый, который делал безумно популярный РУТП в году 2015. Привет, я
Его тоже снесли, и узнал я об этом только потому, что искал инфу для этого ролика. И судя по растущему количеству видео на эту тему, проблема только набирает обороты. Оба этих канала снесла нейронка, и как вы понимаете, поддержка никак не помогла. Ни многочисленные жалобы, ничего. Ведь везде искусственный интеллект, который тупо игнорирует все заявки, а YouTube как будто не обращает внимания на проблему. И вдобавок канал PlayRock, где было 300 тысяч подписчиков, на котором я как раз работаю монтажером. Его также снесли без объективных на то причин. И главная проблема, почему так происходит, по моему мнению, в том, что искусственному интеллекту дали возможность решать. Я считаю, что нейронки — это действительно отличные инструменты. Безумно круто, что они появились, это новая веха в истории человечества, но нельзя давать искусственному интеллекту возможность принимать окончательные решения. Да, пускай анализирует, пускай сигнализирует о проблемах, да ладно уж, пускай даже, допустим, выдавала бы эта система страйки, но блокировать каналы просто вот так сразу, без суда и следствия, это тотальный капец. Каналы для практически каждого человека — это детище. Люди вкалывали годами, чтобы собрать своих зрителей, чтобы по итогу им просто снесли канал без реальных на то причин. И ладно бы была бы нормальная поддержка, которая бы решала проблему, но ее тоже попросту нет. И честно, вся эта тенденция, она пугает. Ведь теперь все сильнее надо следить за каждой мелочью. Я не знаю, вдруг этот Майнкрафт паркур, который сейчас идет на фоне, расценит как призыв прыгать по гаражам, а это ведь опасно, и все, финита ля комедия. Сначала замедление Ютуба, потом блокировки, теперь еще и шикарные инициативы от Ютуба. И конечно, стоит понимать, Ютуб — это не страна, это частная организация, и все правила площадки они могут определять самостоятельно. И что самое обидное и страшное, альтернатив по факту вообще нет. Они могут снести любой канал, и им ничего за это не будет, но мне искренне хотелось бы верить, что все-таки Ютуб может оставаться площадкой для самовыражения и творчества многих людей, и что по итогу все проблемы будут решены. Вопрос в том, можем ли мы на это повлиять, честно сказать, как будто напрямую нет. Но важно, чтобы мы не закрывали глаза на проблему. Лично от себя рекомендую подписываться на другие соцсети любимых блогеров, потому что в случае удаления канала это единственный способ не потерять друг друга. Так что мой ТГ можете тоже найти в описании и подписаться, чтобы не терять. Эх, а помните времена, когда главной проблемой Ютуба были кликбейты? Эх, было время. Подпишись.